The <laughs> Ви дивитесь програму Гість у студія. Сьогодні на наші питання відповідає Дмитро Пестроєв, депутат міськради, начальник інспекції з питань захисту прав споживачів Одеської області. Вітаю вас, Дмитро. Доброго дня. А почнемо на, ми нашу розмову з останніх подій. сьогодні ви не випадково прийшли до нашої студії, бо нещодавно наш телеканал готував спецрепортаж, в якому йшла мова про вашу виборчу дільницю, на якої дуже скаржаться люди. Люди скаржилися на дорогу на відсутність. Сутність освітлення. І сьогодні у вас є можливість відповісти, що робиться на цій дільниці, що зроблено, як ви реагуєте на ці скарги? Ну я можу сказати, що, звісно, проблеми существують і на моєму окрузі, і на других округах, і, мабуть, в державі в цілому. Тому що, ресурсів фінансових і Бюджетных государств, конечно же, не хватает и, безусловно, есть проблемные места. Зачастую у нас происходит проблема, что жители, выбирая депутатов мажоритарных округов, зачастую путают понятие депутат и меценат. Это немножечко разные вещи и, конечно же, работа депутата заключается в первую очередь в том, чтобы оказывать представительские функции в органах местной власти и бороться за интересы своего округа или того участка, от которого он был избран депутатом, если это касается мажоритарных округов. Угу. Ваша ответственность на все эти скарги, которые сказать, что люди. Я могу ответить скажем, на вопрос, что было сделано так. за два года моей депутатской деятельности. Во-первых, с сентября этого месяца на территории округа будет работать детский театр который был построен еще в начале прошлого века, потому что там достаточно старая школа, 11, она была построена еще именно в начале 20 века. Там предусматривался именно детский театр, который являлся таким, скажем, духовным центром развития того округа, но с 70-х годов он перестал функционировать. И вот благодаря... В моей работе благодаря работе депутатского корпуса были выделены деньги, и сегодня он будет восстановлен и действовать. Это будет такой один из основных, наверное, центров развития молодежи, потому что там будут и различного рода кружки бесплатные для детей. Там будет действовать детский театр, в котором будут ставиться определенные постановки, причем есть договоренность уже с управлением культуры облсовета, там будут преподаватели, будут постановщики. Я думаю, что это будет достаточно скажем, такое интересное и такой центр развития детей, потому что для того, чтобы Думать о будущем страны, я думаю, что будущее страны это в первую очередь дети. И то, как мы их будем развивать, то, как мы к ним будем относиться, это наше будущее. А, что касается дорог и освещений, а, конечно же, округ действительно находится, скажем, в отделении от центра города и, безусловно, скажем так, очень долго на него мало кто обращал внимание. На сегодняшний день э, отремонтированы межквартальные проезды на улице Одесской. Также там же отремонтировано освещение. Сегодня внесен в титул ремонта улица Шилова, которая 12 лет назад была там реконструкция улицы братьев очкановых Тогда планировалось сделать улицу Шилова. И там прошли ремонтные работы до стадии снятия верхнего слоя, асфальта и установки бордюров, но постелить назад асфальт никто не удосужился. И сегодня по улице, которой пользуются тысячи жителей нашего округа, можно проехать разве что на вездеходе. С сентября месяца там будет произведен масштабный ремонт, он внесен уже в титул ремонта городских дорог, там начались уже подготовительные работы, я думаю, что до конца сентября эта дорога будет сделана. Что, с тем, э, скажем, что касается тогда часто... улицы 4, э, о которой мы говорили. Ну, э, я могу сказать, что, э, наверное, работа э, депутата заключается в том, чтобы не только удовлетворять э, просьбы всех жителей, но и, наверное,... Депутат он избирается всей громадой своего округа. И, конечно же, нужно делать определенные, скажем так, приоритеты, потому что невозможно удовлетворить потребности всех жителей. Дмитро, не будете, будете ремонтировать эту дорогу? Я могу сказать, что мы ее будем делать, но вы знаете, я всегда привык расставлять приоритеты. И я очень люблю и свою бабушку, которая живет на этой улице, но я считаю... Это ваша бабушка выходила на <laughs> Ну, в том числе, об этом упоминалось в вашем телеканале, но я считаю, что нужно вначале сделать центральные дороги и дороги, которые пользуются наибольшее количество жителей. А потом уже начинать делать дороги своим родственникам. У вас есть Я могу сказать так: возможность процесс сказать вашим выборцам сегодня, Что вы зробите эту дорогу, але только после того, как будут. Я могу сказать, что мы обязательно сделаем эту дорогу, но для начала мы решим более, скажем так, глобальные проблемы, которые существуют на нашем округе. То есть есть на сегодняшний день есть значительное количество проблемных участков в округе, которые требуют существенных средств из городского бюджета и требуют серьезного финансирования. И они являются, скажем так, первоочередными и достаточно острыми для потребности большого количества населения то есть если мы говорим о улице 4 mm -hmm. на которой проживает порядка 47 и если мы будем говорить о улице шила где проживают тысячи жителей то я думаю что здесь конечно же нужно делать определенные приоритеты и Ну що ж, відповідь від вас, Я ми думаю, почули і ви... отримали, так? Добре, поговоримо про ще таку важну вашу діяльність, це інспекція з питань захисту прав споживачів, про це, що сьогодні в цьому плані ви робите. Сьогодні, насправді, дуже часто споживачі скаржаться на порушення своїх прав. так? На ваш погляд, існуюче законодавство. Сегодня дозволяет вам вести борьбу с цими негативными явлениями в полном обсезе. Законодательство в сфере защиты прав потребителей, оно меняется, оно модернизируется и не стоит на месте. То есть мы не можем говорить о том, что мы работаем по закону, который был принят много-много лет назад. Вводятся новые стандарты, новые спецификации, появляются новые виды торговли, в том числе вот на сегодняшний день достаточно активно Розвивається торговля дистанційно та через інтернет-магазини. Інтернет що наприклад, зі стихійною торгівлею? в Одесі дуже розвинена стихійна торгівля, хоча е, весь час кажуть про те, що з нею ведеться боротьба. Але ж ми виходимо на вулиці, на Дерибасівську і так далі. І так далі, ми бачимо цю велику кількість е, таких точок, е, де раздребные товары, что нам продают, мы не знаем, могу... и так далее. Ваш да, я могу сказать, ситуации? что касается как раз улицы Дерибасовской. В прошедшем месяце у нас была жалоба на стихийную торговлю на улице Дерибасовской, на лотки, которые были установлены напротив ресторанов «Стейкхаус» и «Компот». Там была проведена проверка, на сегодняшний день, Товары, которые там продавались без лицензии, они были запрещены к продаже. Администрация данных заведений была привлечена к ответственности. И если вы сегодня посетите эту улицу, то вы увидите, что большей части лотков, которые там находились, они были сняты, так как торговали продажей, которая была запрещена к продаже в подобного вида заведениях. То есть там продавались алкогольные напитки. Что касается в целом стихийной торговли, вы понимаете, что это явление в первую очередь еще и социального характера. Да? Очень трудно гоняться за людьми, которые сами выходят и устраивают такие базары. Вы понимаете, что на сегодняшний день компетенция органов контроля, я имею в виду и органов МВД, и СЭС, в том числе инспекции по защите прав потребителей, они не могут постоянно следить за людьми, которые появляются на этих улицах. И, наверное, самой основной проблемой появления стихийной торговли является еще и спрос. В таком виде торговли. Потому что, знаете, когда на пляже говорят, что нельзя заплывать за буйки, а извините меня, кто-то заплыл на полкилометра дальше и там утонул, то чья это будет вина? Спасателя, который не уследил, или человека, который заплыл за буйки? То же самое могу сказать о стихийной торговле. Если образно говоря, что постоянно по каналам нашего детского телевидения выступают мои коллеги, начальники других управлений, говорят о том, что нельзя покупать мясо на стихийных рынках, ну, а потом кто-то это... ее купил и отравился, ну, вы то, наверное, что это... это... проблема ну, не контролирующая даже органы. Поэтому... Две разные справы, так? Говорите про то, что люди не должны купувати эти вещи, так? И вести борьбу, эффективную борьбу с этими точками. Почему не можно закрыть эти лодки сегодня? Почему? Ну, вы понимаете, что зачастую продажа таких стихий, которые возникают на стихийных рынках, она ведется даже не с лодки, а просто с газетки на. Газетка, так, це є, дороги. але є і лот, безліч лотків лотків таких точок, скажімо, торгових точок, організованих торгових точок, на яких відбувається продажа різних, різних продуктів і так далі. Чому? Чому це так важко? Ну, во-перше, Я можу сказати, що касательно роботи нашої інспекції, якщо виявляється. работа точек, которые осуществляют свою деятельность без э, соответствующих нормативных и разрешительных документов, то мы выносим предписание на закрытие таких... Э, в мест торговли. Что касается разрешений на продажу таких, ну, выдачи разрешений таким лоткам и батискафам, оно выделяется согласно регламенту работы городского совета, есть соответствующее управление в городском совете, которое выдает ну, разрешение соответствующую документацию на осуществление той или иной хозяйственной деятельности я имею в виду вот размещение то есть мискрада Крада, Мелко... Крада дозволяет а вы продаваете? я не могу сказать что мискрада дозволяет потому что миска городской совет также борется с таким явлением но я могу сказать что на сегодняшний день Колічество працівників, які слід за даним участком роботи, але к сожалению, міський бюджет і государство бюджетні можуть позволити держання большого апарата працівників. Інша тема. Я знаю, що у вас є деякі такі нароботки, про які ви можете сьогодні розповісти. По деякі такі крупні торгові місця, де були виявлені порушення, і що це за порушення, дуже хотілося б дізнатися від вас. Це стосується я також. забегаю наперед, супермаркета «Антошка». Ну, я могу сказать, что мы работаем в разных направлениях, и у нас проходят плановые проверки, в том числе супермаркете, о котором вы говорили. Действительно, у нас есть тематические задания, которые нам присылает наш комитет, так как инспекция является центральным органом исполнительной власти, и это напрямую орган, который замыкается на киевские структуры. И естественно, что задания, тематические направления у нас определяются непосредственно с Кабинета министров Украины. В том числе вот, тематическое задание этого лета было, это проверка детских лагерей и в том числе и товаров для детей. Я могу сказать, что буквально вот на прошлой неделе у нас проходила достаточно крупная проверка в одном из супермаркетов детских товаров на Греческой площади. И, к сожалению, могу сказать, что было снято достаточно большое количество товаров, которые не соответствовало тем или иным нормативным документам, а именно у нас было запрещено к реализации товаров для детей на сумму более 300 тысяч гривен. Это достаточно серьезные суммы, но на сегодняшний день проверка еще не Закончено, также я думаю, что мы установим другие факты. И я могу сказать, что основная задача нашей инспекции ⁇ это не так выявить нарушения, как их предупредить. Потому что продажа некачественного товара и поступление его на рынок ⁇ это не только зачастую, скажем... Э зря потраченные деньги но и во многом это еще и угроза жизни и здоровья населения поэтому мы проводим достаточно большое количество круглых столов постоянно общаемся с прессой и я благодарен вашему телеканалу который достаточно глубоко освещает проблему защиты прав потребителей так как мы общаемся не только на пресс-конференциях но и приходят журналисты с определенными вопросами и я думаю что общение с потребителем, круглый стол, это, наверное, основная задача нашего управления. Но, mm -hmm. безусловно, не обходится, конечно же, и без штрафных санкций, наказаний для тех лиц, которые такую продажу осуществляют. Что сегодня делать с поживачем? Якщо вони е, бачать, що їх надурюють, обманюють, е, неякісний товар. В першу чергу вони... я можу сказати, що людина, який бачить це і бачить порушення своїх прав, він не має об цьому мовчати. На сегодняшний день существует достаточно большое количество возможностей обратиться в нашу инспекцию. Это и телефоны горячей линии, которые есть в уголках потребителей каждого магазина, это наш электронный адрес, это еженедельные прием, приемы специалистов, руководящего состава инспекции, почта. То есть мы реагируем на все обращения, которые поступают в нашу инспекцию. И я могу сказать, что чем больше мы будем видеть таких обращений, тем лучше будет работа инспекции, так как планы проверок и мероприятий мы составляем исключительно из анализа тех обращений, которые к нам поступают. И я могу сказать, что при поступлении жалоб на определенные магазины, на определенные сети и проведении в них проверок, количество таких обращений значительно снижается. А при проведении плановых проверок могу сказать, что те нарушения, которые были выявлены, они, как правило, в 90% случаев не повторяются. Ну, бажаю вам Спасибо. успеху. Нашим поглядачам нагадую, что сегодня в гостях был Дмитро Пестроев, депутат Міськради, начальник инспекции с питань захисту прав споживачів Одеської области. Хай щастить. До встречи.